väitteen totuudessa kertoessani muutaman faktan kaupungista. Novosibirsk perustettiin vuonna 1893, kun Obioen yli alettiin rakentaa siltaa Transsiberian rautateitä varten. Eli kyseessä on melko nuori kaupunki. Nykyään siellä on jo kuitenkin noin 1,4 miljoonaa asukasta. Yksi sen asukkaista on Venäjän tunnetuimpia ihmisiä. Henkilö, jota mä oon menossa tapaamaan, on Novosibirskin omia poikia. Hän on ehkä kaikkien aikojen ylivoimaisin urheilija. Hän on voittanut urallaan kaiken ja hävinnyt tuskin koskaan. Hän oli syntyessään 6,8-kiloinen ja hänen kämmenensä on Lapin läänin kokoinen. Varmaan arvaatte, kenestä puhuu. Siberian karhuksikin nimitetty Aleksander Karelin. Todella herrasmies viimeisen päälle. 198 senttiä pitkä. Terästä koko vartalo. Novosibirsk on Aleksander Karelin niin kotipaikka. Ja nyt katsotaan, minkä tien valitsee Aleksander Karelinin. Aleksander Karelin jälleen kerran liittää mestaruuksiensa kokoelmaan yhden lisää. Ylivoimainen kultamitali voittaja. Здравствуйте. Меня зовут Вилли. Меня Саша зовут. Очень приятно. Здравствуйте. Я вас тоже. Painin raskaan sarjan kolminkertainen olympiavoittaja on vaikuttava näky. В городе у нас... Ну что мы снимаем? Да, мы снимаем вообще, у нас программа такая, программа, пришли с вами поговорить по поводу там, вот молодежь вашего фонда, вот именно вот этого зала. Если это возможно. Не, возможно. Я просто хочу понять, в чем я могу быть полезен. Ну, я буду задавать вопросы. Но тем не менее, я же на тренировку. Не-не-не. Да. Joo, se sanoi, että hän on siis tullut tänne treenaamaan nyt, kun hänet on pyytänyt tänne niin kuin tuonne, että... Niin mä sanoin, että ei meillä ole kiire. Joo. Mä olen pakko sanoa. Pakuttaa. Jotenkin tuli sanan olla. Niin sit mä sanoin, että ei meillä ole, että, koska hän sanoi, että hän tuli oikeasti treenaamaan. Sit mä sanoin, että kyllä se meille sopii. Että... Karelin on lopettanut oman aktiiviuransa ja työskentelee nykyään duumassa kansanedustajana, mutta käy edelleen vanhalla salillaan harjoittelemassa. Sali on nykyään Karelinin johtaman painisäätiön käytössä. Neuvostoliiton romahtamisesta aina näihin päiviin saakka valtio ei ole pystynyt tukemaan entiseen malliin nuorisourheilua. Tämän takia on perustettu tämänkaltaisia säätiöitä tukemaan nuoria. Säätiöiden keulakuvina on monesti entisiä huippu-urheilijoita. Karelin sparraa kuurojen raskaan sarjan Euroopan mestaria. Hän tuntuu edelleen tekevän vastustajilleen, mitä tahtoo. Mä ajattelin aluksi mennä itsekin tonne, mutta niillä on kuulemma vähän selät kipeinä, että ne rupesivat vähän hannaa viime metreillä, mutta... Alkataan nyt tossa. Siinä on muuten maailman vahvin syleilä. Nuorille pojille idolinsa näkeminen omalla painisalilla on joka tapauksessa iso juttu. А стенки спину убрали, во-первых. Вы же борцы, спину нужно беречь. Сели ровненько, вот так. Самый гармоничный вид спорта какой? Борьба. Мы и бежать можем, и прыгать можем, и акробатику можем. Давай. А вы чем занимаетесь? Так. А вы, несмотря на погоду, бегали? Да, конечно. Солнечно бежишь, дождик тем более бежишь. Еще лучше. Пожалуйста. Сколько вы лет занимаетесь? Занимался с 14 до... 33, да? До 33 боролся активно. Я начинал в Сибстрине, он в тренинг уехал, Виктор Михайлович пришел, нас забрал всех. Мы пришли в зал, там огромный зал, два ковра, два света, баскетбольный зал. И мы просто в зал пошли посмотреть. Это желание потом появилось. Тебе нравится чувствовать себя сильным? Ну вот это и желание есть. Лучше, чем здесь, нигде тебя не научат этому. Сильный, ловкий, уверенный в себе, в-третьих. И в-четвертых, самое главное, вы часть огромной, борцовской команды. Огромный. Это, конечно, для меня было дико, конечно, тогда. Ну, все-таки что-то в этом стране есть, потому что я не приехал, не собирался. А я остался здесь.
скажите, пожалуйста, а вот как создавалось вот этот клуб и как создавалось вот это вот ваше самое для детей вот этот фонд? Мы начали разрабатывать методики, начали пытаться найти какие-то новые подходы. Ну, так скажем, не совсем советские. Не совсем совет. Нет, не то, что советское плохо, просто советского не стало. Ну да. Вот и все. И мы стали искать какие-то инновации. Ну вот. Да. Журналисты да. в этом помогали. Я-то активно боролся, открывал двери, потому что все меня знают. А вот вообще город, государство помогает в этом? Мы, бесспорно. Точнее, вот здесь, наверное, неправильно поставлен вопрос. Ну, хорошо. Мы помогаем. Мы помогаем, потому что мы заботимся и популяризируем свой вид спорта. Кроме этого, огромную работу проводит федерация. Ну, федерация да. так же, как и в Финляндии, которая в первую очередь занята тем, что она занимается популяризацией, mm-hmm. чтобы борьба была популярна, только потом развитие. Поэтому мы помогаем, мы создаем дополнительные возможности. А вот к вам сюда попадают дети, каким образом? Спокойно. У нас есть метрополитен в нашем маленьком городе. Мы дружим с руководством метрополитена. После рождественских каникул в январе появляются такие красочные плакаты, где написано «Приходите в залы греко-римской борьбы». И снизу идет огромная такая строчка «Вход и запись бесплатно». А у вас все бесплатно? У нас это все делается за деньги государства и вот того самого и фонда, и клуба с детей, с родителей детей. Мы не берем денег. Poikien kaikki arkiaamut alkavat painiharjoituksilla. Kello 12 on vasta koulun vuoro. Кроме этого, сейчас ребята думаете, почему так они активно борются? Они сейчас борются за право поехать в летний лагерь. Ага. То есть поедут лучшие, ну тот, да. кто выиграет. Вот то, что мы делаем, считают нужным. Огромное спасибо. Hurjasta ulkomuodostaan huolimatta Siperian karhulla tuntuu olevan sydän paikallaan. Kyllä noin kilti miehen kanssa uskaltaa painiin ryhtyä. Теперь показываю прием только для вас. Самый безболезненный, падать не придется. Я потихонечку. Перейдите сейчас. Возьму и положу на ковер. И поднимите. То есть фазы полета не будет. Бесконтрольного ловит. Фазы полета не будет. Внимание, даю установку. No, päästin miehen helpolla, koska sillä oli niitä selkäkipujakin. Todellisuudessa luulen, että tämä jättiläinen voittaisi edelleen olympiakultaa, jos vaan kansanedustaja kiireiltään vaivautuisi kisoihin.